Блин, пошел, пошел, пошел. Пошел? Нет, нет. Он так встал. Смотри, папа. Он им говорит, уходите. Я на себя не отвечаю. О, нифига, как далеко. Хватит. О, побежал отец один. Шапка у него. А, шапка. Блин, хватит над людьми издеваться так-то. Тут, знаете, как пьяный, около столба, рукой машет, иди сюда, говорит. Кошмар, ребенок там маленький. Да и этот худой его вообще просто сносит. Вот мне кажется, если я там буду, я буду точно так же стоять. На улице, смотри, по асфальту идет дядька, ребенка тащит с женой. Кошмар. На машину прям сейчас. Остановитесь кто-нибудь, довезите ее мою. Да всем пофиг, все по своим делам куда-то. Этот дрищ, блин, так и пройти не может. Кому он машет, машину поймать хочет? Он мне стопудово, был бы у нас звук с улицы, он бы там орал, мне кажется. Help! Зос! Help me! Причем матом. Он отцепится, нет от столба когда-нибудь. Мне кажется, он сейчас так свою жену проклинает. Чё ты меня не кормишь? Меня ветром сдувает. Ну давай уже иди, ты так смешно падаешь. Он машет, машину ловит. Или говорит, проезжай. А, не, он показывает, проезжай. Все под контролем. Я себя держу. Стоп не упадет. Я его держу. Проезжайте. Три, второй человек. Да я сам справлюсь, сиди. Они сели, просто сели. Кошмар, ребенок бедный. Смотри, сейчас два чувака. Уиха! Упал. Все, эти прошли. Но эти три, блин, сейчас. Двое остались, это три. Раз. Вот это на асфальтике давно. Слушайте, нас кто-нибудь спалит, что мы снимаем, морду набьют, когда мы выйдем. Хоп, побежал. Молодец.